28 квітня до всесвітнього дня охорони праці у виконавчому комітеті Жовтоводської міськради відбулось засідання круглого столу. У засіданні взяли участь керівники підприємств, установ та організацій міста, спеціалісти, що вирішують питання з охорони праці, представники профспілок, повноважені трудових колективів із питань охорони праці. По сравненню з 2013 годом, уровень производственного травматизма в області снізився на 10,2%.

Количество профессиональных заболеваний уменьшилось на 28%. По состоянию на 1 января 2015 года на учете в области находится 39 482 человека, что составляет 15,2% от общего количества пострадавших на производстве по всей Украине. По всей Украине эта цифра составляет 259,7 тысяч человек. Фонд стремится помочь потерпевшим в производственных несчастных случаях и заболевших профессиональными заболеваниями во всех случаях согласно действующего законодательства. В рамках подготовки. Проведення Всемирного дня охраны труда у нас в городі було розпорядження создана голови звоздана комісія, так організаційний комітет, разработаны городские мероприятия, була проведена встреча, семінар на базі Житоводського водоканалу було проведено навчання порядок дій при наданні першої медичної допомоги при травмуванні або погіршенні стану здоров'я. Проведено відкритий урок для учащихся. Желтоводского промислового коледжу імені Олеся Гончара. Уже второй рік ми проводимо такий хороший конкурс дитячого малюнку Безпека праці, чима дітей. На сегодняшний день происходит реформирование в многих государственных органов, в том числе и органов фонда социального страхования и системы социального страхования Украины. С 1 января вступил в действие закон про внесение змін до деяких законодавчих актов Украины щодо реформирования загального державного социального страхования фактически э, изменяется полностью закон, который э, даже два закона про загальновыводское державное социальное страхование видно частных выпадков на воробнице, та э, закон про загальновыводское державное социальное страхование с темчасовой тратой процессдатности. И, э, теперь это регламентируется работа этих двух фондов одним законом и э, исходя из требований статьи 44 данного нового закона, произойдет с июля объединение двух фондов. Пока что мы работаем параллельно, а с 1 июля уже как бы должен быть один фонд. Естественно, там и социальные вопросы там затрагивались, там упорядоченная система страховых выплат. Но на данный момент я не буду на этом останавливаться, а будем останавливаться на том, что касается вопросов охраны труда. Вы понимаете, что основная цель реформ – это как бы соблюсти баланс между интересами работодателей и застрахованных лиц. То есть, чтобы с одной стороны не было давления на бизнес излишнее со стороны государственных органов, инспекции и так далее. С другой стороны, чтобы такие, защитить граждан, которые работают наемных работников. Ну, исходя из вот, измененного законодательства, практически все функции Фонда социального страхования, которые были в предыдущем варианте, они практически все и остались, по большому счету. То есть в данном случае практически никаких изменений не произошло. Что касается изменений? Изменилась сама система управления. Фонда социального страхования. Да, она, фонд э, остался некоммерциальной самоврядной организацией, однако э, очень сильно изменился, изменилась система контроля над деятельностью фонда. Если раньше там э, тоже был контроль, но не до такой степени, как сейчас. То есть сейчас на сегодняшний момент даже бюджет фонда будет приниматься кабинетом министров, раньше же принималось только правлением фонда. Состав правления фонда изменился, то есть а также входят в состав правления представители всех сторон социального партнерства, это представители государства, застрахованных и работодателей, но изменилось количество их. Если раньше было по 15 членов, то теперь по 7. Ну и опять же ограничение в том плане, что такие финансовые вопросы решает кабинет министров. Ну в общем-то я считаю, что в данном вопросе это и должно быть присутствовать, поскольку деньгами должен управлять один орган. Что еще хотел бы сказать по поводу контроля. Появилась такая статья 53, где предусмотрено, что за деятельностью фонда будет осуществлять громадский контроль громадская рада фонду, которая будет создаваться в порядке, установленном Кабинетом министров Украины. Ну вот у нас в частности в городе есть такая громадская организация инвалидов прасе, уранщик называется, да. Они ну, уже как бы проводят определенную работу в этом плане. Но ну, единственное, что если будет постановление Кабинета министров, то это как бы ну, законит их деятельность в каком-то плане. Наверное, это будет немножко не так стихийно, как на сегодняшний день происходит, потому что это не регламентировалось никаким документом. На сегодняшний день, пожалуйста, будет определено: они войдут в эту раду и будут контролировать. А мы будем открыты для всех. На жаль. Тяжкий економічний стан взагалі в державі вплинув і на наші показники в нашому місті, І збільшилась кількість підприємств, які заборгували заробітну плату, і взагалі загальна сума. У нас вже по місту ще на початок року було 5 708, 5 мільйонів 788 тисяч. 5 підприємств боржників було 4 економічно активних. Одне підприємство Банкрут. У нас сьогодні у нас вже 7 підприємств-боржників, 6 економічно активних і 9 мільйонів 814 тисяч. Це у нас Земка КП 61 тисяча, державне підприємство НДПРІ, промтехнологія інститут 2 мільйона 90 тисяч. Товариство Восток Круда 6 мільйонів 555 тисяч. Кора, ДП НТЗ КПРВ, 161 тисяча, КП «Чисте місто» – 163 тисячі, КП вже 182 тисячі. <кій> Підприємство Банкрут, це у нас, всі ми знаємо, південний радізавод. Ну він зменшить 701 тисяча і сім. У 2006 році на підставі закону про місцеве самоврядування статті 18. Створено вже Жовтоводську міську комісію по легалізації зайнятості. Всіх боржників по місту на засідання цієї комісії запрошує правління. На засіданні комісії їх заслуховують. Також вони доповідають, чого по якій причині вони заборгували. Заробітну плату та свої всі виплати у першому кварталі 2015 року страховим експертом з охорони праці відділення виконавчої дирекції фонду в місті Жовті було проведено повторне розслідування на часного випадку, що стався у 1994 році. Там було уточнення діагнозу потерпілого та за приписом від Криворізького Риського ігриничого промислового територіального управління Держіпроналіду України було проведено перерозслідування. Один нещасний випадок стався у нас з можливою інвалідністю, один нещасний випадок за довіреністю від Дніпропетровського відділення виконавчої дирекції фонду. Один випадок стався професійне захворювання це професійна онкологія. Один нещасний випадок легка травма. Також було розслідано. Практично всі випадки травмування працівників на виробництві мають причини суб'єктивного характеру, тобто причиною є людський фактор. Роботодавці не надали необхідної уваги організації охорони праці та управління охороною праці на підприємствах. Основними причинами нещасних випадків на виробництві також стали. Психофізличні та організаційні допуск до роботи без навчання та перевірки знань з питань охорони праці отримав травму один працівник або 8%. та через відсутні системи управління праці також один працівник. Через технічні причини постраждало два працівника, що складає 15% через конструктивні недоліки остаткування. Саме тому при виконанні робіт з підвищеною небезпекою працівникам потрібно з особливою обережністю віднестися до підписання цивільно-правових угод та при можливості укладати трудові договори або добровільно страхуватися від нещасних випадків на виробництві у фонді соціального страхування для отримання у разі настання нещасного випадку на виробництві або про захворювання всіх належних соціальних гарантій. За этот год уже зарегистрировано два случая профессиональных заболеваний. За 2014 год зарегистрировано 8 случаев профессиональных заболеваний. 2013 год зарегистрировано два случая профессиональных заболеваний. 2012 год 5 случаев профессиональных заболеваний. В основном Случаи профессиональных заболеваний регистрируются по градообразующим предприятиям. Это ДП СХИД и товариство Восток Руда. Второй фактор это то, что Медицинские осмотры Это тоже требуют качества проведения медицинских осмотров, чтобы человек, который имеет определенные отклонение в состоянии здоровья, был своевременно отстранен от проведения определенных работ. Люди должны быть в определенной степени социально защищены. Поэтому на предприятии должны на определенном качественном уровне работать и службы охраны труда, и профсоюзные организации, дабы те люди, которые работают, имели социальные гарантии. Возгог, Учитывая то, что у нас есть определенный контингент, который работает и во вредных, и в тяжелых условиях труда, действительно сформирована целая система, будем говорить, социальных гарантий, и не последнюю роль играет профсоюзная организация. То есть, начиная с первого момента трудоустройства человека, все направлено на то, чтобы создать условия, которые регламентированы на сегодняшний день действующим законодательством. То есть прием на работу ⁇ это обязательные медицинские осмотры, это обязательное заключение трудового договора, в котором человек ознакомливается с условиями труда, в которых он будет работать, это обязательное обучение, если это работы повышенной опасности, то это и специальное обучение, это требования квалификационные проверяются на соответствие человека, скажем так, выполняемым работам, это обеспечение э, в соответствии с теми нормативами безоплатной выдачи спецодежды, спецобуви, сис это спецпитание по первому и второму списку, так как ну, по условиям, то есть на основании аттестации рабочих мест, те все соцпакет, который предусмотрен, в принципе, на востоке в полном объеме выполняется. И на частном предприятии уделяется очень большое внимание, особенно на ООО «Восток Руда». Особенно человек, который возглавляет Северин Сергей Валентинович, замгенерального директора по охране труда очень большое внимание. На нашем предприятии возглавляет замгенерального директора это направление. Также у нас целая система, у нас система охраны труда, отдел охраны труда, который включает в себя 5 человек. Также налажена система разъяснительной работы. Есть у нас и классы охраны труда, на которых постоянно проводятся и все приемы, когда на работу человек приводится, все инструктажи. Проводится большая работа совместно с вами, с вашим фондом о расследование, если происходит несчастный случай, контроль и так далее и тому подобное. У нас есть три таких основных момента, которые они в основном и действуют на предотвращение травматизма на предприятии. Предприятие наше, конечно, травмоопасно. Инженер по охране труда идет по участку, контроль применения СИС, контроль рабочего места, состояние оборудования. Во время этого обхода она контактирует с рабочими, выясняет, какие у них есть вопросы, на что обратить внимание, что бы они хотели. Это все обсуждается на оперативках. Оперативки у нас ежедневные у директора. Все возможные уборки предприятия, передача смен, это все тоже под ее непосредственным контролем. Ну, сколько я знаю, то охрана труда так плотно нігде не займається таким контролем, як зараз вот на гарантмітізі. З нагоди Всесвітнього дня охорони праці почесними грамотами було нагороджено заступника генерального директора з охорони праці ТОВ Востокруда Сергія Северина та начальника відділу освіти Любов Левіну. Подякує відзначено спеціаліста з охорони праці відділу освіти Наталю Кошик. Скажу так, е -е, каждая школа, каждое учреждение, они как бы обособленно работают. А этот человек вот пришел и сделал систему, которая от самого первичного направления. Поэтому вот такой позитивный момент мы отметили. И спасибо большое за это.